все на этом свете пожелал испытать. Когда ему было неполных 17, его дум мгновения ползут как века. В его раю все ангелы, как куклы, похожи, что под руку попало, все ушло с молотка. Вот-вот душа беспечная отправится тоже. А Богу все равно, он ни при чем и давно. Он в самоувольнении от этого бреда. Взглянув на нас украдкой, он бормочет одно: я больше к вам, уродам, никогда ни на чем не приеду. Она марает буквами девственный лист, ее бухая муза в синяках от падений. И в воздухе стоит губовный тоненький свист, когда друзья приходят восхвалять ее гений. Предпочитая Хеннесси сухому вину, уж видела не раз потусторонние рожи. Но он влюблен по-прежнему в нее лишь одну и тихо шепчет по ночам: спаси ее, Боже. А Богу все равно, он тоже любит вино. Никто ж его в трудягу не осудит за это. Он смотрит наши жизни, как дурное кино. И если снизу танцы и смех, звонит ругаться соседу. Поможет Богу, все он делает сам. Он истинный работник, без упрека и страха. Спасти пару галактик, развести полюса. Спасти букашку от ноги босого монаха. Препятствовать вторжению эйнштейновских душ. Поправить миру крышу, пока он еще вечен. Потом часок нирваны и нектаровый душ. И партия в шахматы соседом под вечер. На деньги, на события, на тьму и на свет, на души и на фанты, а порой и на спички. Бог белым играет, а лукавый сосед проигрывает черными по старой привычке. Спасибо. Спасибо.